Пошла вода. В 1927 году случился великий разлив реки Миссисипи в США. Затопило 10 штатов. Тогда была написана песня «When the Levee Breaks», когда дамбу прорвет. Тут, конечно, дамба не такая, совсем не такая, еле течет. Похоже, потому что слили воду большую часть через ту протоку, а на эту мало осталось, и вода вот течет тут совсем немного. Она и здесь войдет сейчас тоже. Вон она часть. Вода выход найдет сейчас. Тут серьезно такая канава. Как успехи? Течет потихоньку. Вот. Помощь. Она пробьет постепенно. Таким вот неспешным темпом. Здесь корней полно еще сейчас. Вода уже пошла. Топором сейчас не помашешь. О, зато некий шум появляется от течения. О, прошел. Она пробьется постепенно, это же вода. Ну все.